Абсолютно другая история с новой Таложанкой. Я участвовал в штурме новой Таложанки. Именно непосредственно у нас была задача взять первый опорный пункт противника после границы в самой новой таложанке, в этом селе Шибекинского района. То есть там уже в первых домах у противника был небольшой опорник, ну как взводный опорный пункт. Наш командир был Шайба, который погиб в том бою. Человек исключительно из смелости и храбрости. Собственно, мы штурмовали эти дома. Там в этом бою там я и мой соратник Крест, мы рубанули, ну выстрелили с АТ-4, два выстрела сделали с АТ-4, это шведско-американский противотанковый гранатомет, получается в дом, где находился противник. Первый, второй этаж, подлетели к нему, с завала вылез офицер Алеша, ну он тоже там засветился, там... Ну, он засветился на фотографиях, на видео наш Это пленный, он, по-моему, старший лейтенант, командир взвода ихнего. Пленный, пленный? Да, пленный. Ага. Ну, он выбрал, <laughs> как это правильно, программу, не знаю, «Хочу жить», <laughs> ага. или как там украинская программа это называется. И сам сдался в плен. То есть, все, его там забрали на эвакуацию. Мы продолжили штурм и зачистку этих домов. Подойдя к углу дома, ну, там есть видео, я думаю, смогу его предоставить, с про побратима, услышал крик раненого врага, э, закинул туда гранату, взрыв, подошел к окну, ну так не совсем правильно конечно там поступил, там надо было быть все-таки поосторожней, ну как бы опыт приобретается постепенно, и все, и добил. То есть он орал, граната, он замолк, и все, я его добил. То есть он уже был ранен, его э, ранило, скорее всего, я просто не помню, или э, мой выстрел с АТ, или Креста. Вот, и мы дальше продолжили защищать этот дом, и тоже там убили несколько противников совместно. Ну то есть там в этом доме осталось лежать где-то 4-5 Короче, вот, но там, к сожалению, и погиб при зачистке наш командир, получил пулю в лоб.